Вы когда-нибудь задумывались, насколько бесценна ваша жизнь? Это неизмеримое соотношение вдохов и выдохов к действиям и поступкам. Мы часто надеемся на завтра, но каждое сегодня может стать последним. Живите сегодняшним днем, цените вещи за их значимость, а не стоимость. Говорите о чувствах, вас никто не запомнит за ваши мысли. Берегите каждые 60 секунд света. Не нужно тратить время на обиды и злость, чтобы в самый критический момент не произносить «Если бы я знал». Если бы на одно мгновение Бог забыл, что я всего лишь тряпичная марионетка и подарил бы мне кусочек жизни, я бы тогда, наверное, не говорил все, что думаю, но точно бы думал, что говорю. Я бы ценил вещи не за то, сколько они стоят, но за то, сколько они я бы спал меньше, больше бы мечтал. Понимая, что каждую минуту, когда мы закрываем глаза, мы теряем 60 секунд света. Я бы шел, пока все остальные стоят. Не спал, пока другие спят.